Вот, и движемся мы вот сюда, на вот этот выположенный участок на высоте 1272. Зачем мы сюда движемся, да? Ну, во-первых, постоять тут ночь, да, там хорошие полянки были. В общем, где-то тут будем базироваться, такие дела. Потом покажу лагерь. Так, 22 августа, утро, предпоследнее утро наше в походе, и там дождик. Шел дождик ночью небольшой, такой спокойный, шел дождик утром, и сейчас моросит. Выполз из палатки. Ага, моросит мелкий. Ага. О, капает. Так капает же, да. Вот видно, как конструкция этих трубатовских дверей, блин, ну неудачно и все просто. С них начинает сразу капать внутрь при дожде. Сейчас Стасик вылезет, я вам покажу, что там на дворе коится. О, видите, туча лежит. Туча. Вчера натянула. Ага. Вечером. По вчерашним облакам, да, было понятно, что ничего хорошего не ждать. Один день нам нужен еще, чтобы дойти до населенки. Ну ладно. Будемо як свині, значит. Вот так мы расположились на этих полянках на высоте 1272. Я, кажется, вчера не показала вечером. Ну, показываю сегодня под дождем, тут прячусь под елочкой. Вот, сейчас там у нас на щепочнице все, закипело. Закипела очередная порция водички, пюрешка запарена. Сейчас заливаю кофеечек. Что-то учащается выпадение из тучи, наверное, все-таки полезем внутрь. Да, сейчас я заливаю. Так. Сейчас пока завтракали тут под этой тучкой, пришли со Стасом к выводу, что этой полянке идет такая погода. Туманчик. Все елки в каплях дождя, паутинки в дожде. Красота. Просто красота. Вот какие тут красивые 3 вида мха рядом. Вот. Такие тут ковры муховые. Значит, покинули мы наши полянки. Полянки были там. Начинаем немножко идти на спуск. Тут такие тропы периодически встречаются. Но, видимо, это все местные еще к черникам ходят. Тут разбросаны по лесу черники. Ну, вот как-то так. Сейчас постараемся тут петлять по меньшим этим зарослям завалам. И выходить к Труфанцу. Вот. Такие дела. Вот так, ребята, не поверите, нашли пропил. Петляли, тут пошли как бы логическим путем, не сваливаясь в склон, а по такой выположенной делянке, держась правее. Смотрим, тропа под ногами, идем дальше. Опаньки, пропильчик. Тропа идет дальше. Будем исследовать. Может, это то, что нам надо, то, что выведет к Труфанцу. Вот какой тут лес, окутанный туманом. Наша тропа продолжается куда-то туда. Красотища. Ну, туча, походу, сегодня залегла надолго. Так мы будем идти, наверное, до самих Ясеней. В таком. Ну, светлеет, ну, як воно буде. Так, будем показывать, что дальше. Вот даже через легкий туман, бо сейчас оповиті хмарами тут идемо. Через легкий туман видно ширину этой полочки, по которой идет тропа. Я иду, вспоминаю, что на самых старых редакциях Стышкита-мапы это, кажется, было все показано дорогой до этих полянок. Это, наверное, полочка сохранилась с тех времен. Широкая. Вот. Вот такие распильчики встречаются на пути, когда уже тяжело пилить такие бревна большие, которые лежат на земле. Делается такой выпил хотя бы, чтобы переступить удобнее было. А дальше оно со временем пробьется и животными, и людьми, кто будет ходить, оно в труху сотрется.
Вон стежка продолжается. Видите, достаточно неплохо натоптано, что интересно. Вот еще старые пропилы. Но видите, я понемногу, конечно, подзаваливаю. Там обход уже вот этой дровяняки. Можно лезть, а там есть стежка, там внизу обходит. Вот. Дядя. Вот поток уже. Да, уже слышно великий Труфанець. Он, видно уже даже этот куларчик, пропил противоположный был. склон видно, да. Вот пропил в траве, да. Ну, так. Да, тут папоротники уже на светлом участке завладели тропой, поэтому четкого чтения ее нет. Но попробуем дальше продвинуться по этой полочке дороги. Хотя якась стежка туда вроде пошла вниз. Но пока вламывать не будем по травам. Пойдем сюда. Посмотрим, куда выйдем. Так, дошли мы до окончания этой полочки. Дальше завал-завалыч. Там просто светлый участок, это просто там выход потечка очередного. Там дальше завалы. Давай аккуратненько. Так, а мы вот тут... Садиться? Ага. Ну, давай. Так. Вот тут... Дальше. Ну, давай пробуем дальше. Пробуем сейчас спускаться как-то вот так вот по косой к Труфанцу. Потом сниму, как спустимся. Хотя вот тут был еще пропил. А, нашли пропил. Идем вниз. Так, пошел спуск дальше ебенями. Бо стежка закончилась, я показывала. И дальше тут уже кто как придумает, так и идет. В общем, мы сейчас на вот ту дровяняку, он что видно внизу лежит, а потом вот так вот будем пробовать до Труфанця. Склон крутой, тут малина и ежевика. Малина фигня, вот ежевика, конечно, жизнь усложняет. Это, блин, колючая проволока, природный вариант. Ну ладно, сейчас Стас сползает, я за ним. Вот такие хащи. Хащи дебри. Продолжаем сползание на нижнюю типа полочку. Вот сейчас вроде как мы до нее добрались, сейчас будем брать правее. К потоку, бы дальше склон идет еще круче. Вот. Вот наш выполз наверх. Вот так мы спускались. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Короче, Стас решил полезть вниз. Вывернутый корень, я поняла. Нет, вот он. Ага. Да. Может не так, может оттуда. А как? А нет, там тоже якийсь провал. Ладно, ползи, если получается, ползи. В общем, ползем вниз до каких-то типа полочек, чтобы найти. А сюда? Видишь, там просвет. Вижу. Давай попробуем. В общем, деремось навмання, так сказать, в попытке пробиться к Труфанцу. Вот вам высота хащев, да, человеческий рост. Это все малина и ежевика. Их приятные объятия не забудешь никогда. Сейчас иду. Так, мы все еще ползем. Первому идти гораздо сложнее, потому что я иду уже по примятым кустам. Я вижу, куда ставить ногу. Когда ты идешь первым на таких спусках, ты вообще ни хрена не видишь, что у тебя там за растительностью. Есть там бревно, есть там дно где-то. Вот. Это мы знаем. Так, вот там Труфанець шумит, вот там противоположный склон. А мы ползем. Добраться к месту переправы. На месте переправы была куча стежок в тот раз, 3 года назад. И посмотрите, где оно, как оно далеко, получается, от вот этого уровня окончания полки. Да, а вот и тропа нашлась. Что прикольно, я пишу сейчас трек, и трек показывает, что мы чуть выше тропы, хотя начинали вроде как в том же месте, а в итоге прошли чуть выше тропы, показанной на стежке Томапы. А вот внизу хорошо натоптанная тропа, он Стас на нее как раз выходит. Вот, тропа эта, на которую мы сейчас вышли, я показала Стас, на которую спускался, оказалась частью той тропы, которой мы шли тогда. Я сейчас поднялась ею, ну вот как мы спустились по направлению нашего движения вправо. Она поднималась на склон и вывела как раз к месту переправы. Если идти от Гропы к Старышоре, как мы шли в прошлый раз, 3 года назад. Вот тут на дереве грибников всякое хозяйство, бутылочки, тряпочки. Тут тоже в потоке, как обычно, херова куча мусора, баночки. Вот, сделан желобок в потоке. Вот, ладно, мусор мы заберем. Нечего запачкать потоки. Опа, опа, опа. Так. Вот. И туда ж типа тропа, которой нет к Гропе. Там заросшая старая дорога, очень сильно завалена. Это я вставлю, где-то там всплывет, где-то тут всплывет эта ссылочка. Так, ребята. Значит, с этой дорогой все понятно. Сейчас я покажу, где она продолжается по склону, и где в нее вливается вот эта нижняя стежка, на которую выпали мы.
Сейчас я еще заберу вот тот мусор и пофоткаю желобок. Так, показываю вам от этого потока с желобком, как выглядит дальше тропа. Так, ну эти я вам показывала, мусор. Так, в данных случаях, в таких местах не весь мусор я забираю, потому что этот мусор, кстати, может служить для кого-то маркировкой, поэтому пусть он тут остается. И вот такая тут стежка. О! А выше слышно собак. Половина собаки. Офигеть. Так. Вот тут у нас такая тропа. Вот эту собаку, кстати, вот эту мелко лающую, мы слышали вчера вечером, стоя на тех полянках. То ли грибники, то ли, может, там выше уже полонинка. Так. Так, вот такие тут небольшие завальчики уже образовались на этой нижней тропе. Идем ею в надеждах выйти в прыселок ясеней. Вот. Снимать постараюсь не сильно много, потому что нужно уже экономить. Карта памяти осталась последняя на 4 гига. Только что поставлена, да. Такого еще не было, чтобы я все карты использовала за походу. Вот. Короче, идем дальше. Вот старые-старые пропильчики, видите, на этой тропе. Такая чистенько, можно сказать. Да, где-то по этому склону мы дерлись тогда 3 года назад на поляну на вершине 1272. Вот так навпростець, вверх-вверх, там пояс завалов, который надо преодолеть, и выходишь на большую полянку, поросшую щавелем. Там руины хатки, ну такое, остатки, несколько нижних бревен, такой квадратик лежит. Вот. А выше есть полянки в травах, где можно втулить палатку. Воды нету. Да, а наша стежка вот идет ниже, продолжаем ее исследовать. Вот какие тут крутые склоны вниз от тропы. Вот тропа, мы идем, какой-то просвет впереди. И он глубоко-глубоко, там той великий труфанець ушел. И склоны напротив нас, такие в хмарах. Вот, и склон наверх не меньшей крутости. Вот тут уже навпростець хер пойдешь. Ладно, идем дальше. А гляньте, какие тут выходы камней, скалок. Офигенно. Ух ты, как каменюка красиво. Вот, и выходим мы куда-то в просвет, предполагаем, что здесь там вырубка, мабуть. Не, была не вырубка, просто вот такой участок разреженного леса, всохшего, поэтому частично упавшего. Вот там вот все в травах. Дальше входим опять в дремучие леса. Вот такой красивый лес вверх в тучи. Так, экономлю съемку еще больше, бы уже батарейка мигает красным, а хочется все показать. Все шло так хорошо, но начались завальчики. Так, тут надо проползать под ним. Так, ползи. Еще ползи, еще ползи. Помалу поднимайся, только в сторону склона. Ага. Да, вышел. Так, и впереди еще такая жопень трехслойная. Ну, сейчас мы ее как-то возьмем сверху. Там тропа есть, видите. Вот так этот второй завальчик на первое бревно. Там первые 2 бревна вылазишь. И тут тропа сверху обходика. Смотрите, какая фигня. Не знаю, сколько вам будет понятно, но я спускаться туда не буду вам показывать с той стороны. Какой-то жуткий обвал вниз, уходящий. Ой, капец. Страшно. Ага. Ужас. И оно там так заворачивает и как-то глубоко. Сейчас я гляну с той стороны. Вон, видите, как... Интересно. Бункер. Не говори, он как перекрытие, да, эти ветки легли, он стволы как перекрытие. Да не, ну вряд ли это, конечно, бункер, но якась фигня цікава. Ну что ж, Спилберг за работой. Да. Дубль 10. Ладно. Вот такое низкое бревно, под ним уже не пролезешь с рюкзаком, поэтому делается это все так. Як на Яйко Ялемским. Да. Капец. Вспомним молодость. Все. Так, вот так этот завал выглядит с другой стороны. Там через одно бревно перелазишь, да. А по вторым уже только перетаскиванием. Что ж ты так... Вот так его. Готово. Да я уже снимаю тебя, ползи.
Вот на дереве работа, жолны черного дятла. Вот тут лучше видно. Вон сколько надолбал. И он еще опилки под деревом видно. Достаточно недавно работал товарищ. Стежка сюди. Не гальмуй, снікерсуй, як то кажуть в рекламе. Что мы успешно сделали. Остался еще один, тут их было 3. Мы сейчас по одному сгрызли. Сидим в каком-то таком мини-куларчике на краю вырубки, зарастающей молодняком. Туда стежка в заросли. Так, предполагаем, что скоро соединимся с той тропой, которая показана на стежке Томапы по гребню. И по ней уже дальше будет тропа, потом переходящая в дорогу. Будем спускаться туда, до ясеней. Вот такая стежка сейчас стала в густом таком тонком лесу. Ощущение, что в бамбуковом лесу идем. Где-нибудь в дебрях Китая, блин. Буки, молодые буки. Так, тропа делает уверенный сброс уже. Не дошла она все-таки до стыковки с тропой на стежке Томапы. Раньше начала сброс прямо по территории этой старой зарастающей вырубки. То, что эта вырубка можно видеть по тонким стволам растущих буков и по старым тем пням трухляющим. Слабо читается, конечно, в листье буковом, но читается пока эта стежка тут. Как-то так петляет вниз. Ну, покажем потом, куда выпадем. Так, входим, походу, в другую часть вырубки, где уже идет мешанный лес, появляются смереки. Вот, выползли мы вот оттуда, там склон такой окопами перекопанный старыми. Прикольно, да. Но думается мне, что хер сюда попадешь без трека и снизу, если вдруг надо кому-то. Если ты не местный, такая стежка для своих. Ладно, покажем, куда выпадем. Вот, оказывается, это место выхода на ту дорогу, нарисованную на карте стежки Томапы. Вот это типа старая дорога, по ней сейчас идет эта стежка наша, которой мы шли. А вверх эта дорога выглядит трохи жахающе, да. Трохи жахаюче. Так, ну все, идем вниз. Вот, натуральная дорога, старая дорога. Вниз. Так, вышли на такой более пологий участок. Тут выходы, водички какие-то, ну слабые водички самой не видно. Так, только линия влаги прослеживается. И вот так оно выглядит дальше. Вот такое тут место отдыха есть у нас по пути. Пенечки поставленные, нам куда-то туда дали. Вот, после того пологого участка был немножко спуск, и сейчас очередной пологий участок, видимо, накрыл какой-то вырубки. Он тут все в малинах, в ежевиках. Вот, тропа туда. Вот эти пеньки. Да, Сидеть. места отдыха лесорубов, да, нам туда. Вот, вышли к перекресточку такому, спустились мы с этой дороги. Вот, одна ниже пошла сюда, одна туда. Но этот перекресток есть на стежке Томапы. Там еще стежка дорога пошла еще туда одна. Вот, а нам донизу тудыть. Вот такая лавочка с доской. Прикол. Спускаемся. А вон дальше еще пеньки, места отдыха лесорубов. Все, спускаемся. Осталось чуть-чуть. Дорога тут, видите, уже широкая. Тут ездят, отходили уже дороги на вырубки в разные стороны. Тут уже места обжитые. Вон ака дровиняка симпатична. Витвір мистецтва. О, а там он жгли прямо в пне похоже. Ух ты! Ух ты! Офигеть, да! Выжгли пень, прикольно. Вот такие тут колюшки по дороге. Вот такой продолжается спуск нескончаемыми дорогами. Вниз. Уже слышно близко машины, но еще спускаться и спускаться. Ну вот мы и вышли. Вот уже населенка. Приселок Свидовець. Все. Вот так. Люди, мы вышли. Вот. Вот тыночки. Нам туда вниз, к трассе. И появилась у нас коварная мысль. Маханем мы сегодня 6 километров до Ясеней, где-то там поселимся в гостишке. Вот, виды, конечно, красивые. Коровка, он встала, нам машет хвостиком. Все, вышли. Окраина Ясеней, приселок Свидовець. Туда, на Ясеня. Вот по этой дороге нас везли к Драгобрату, вот туда, наверх. Круг замкнулся. Да, замкнули круг. Тут мы были, сколько, 13 дней назад, да, где-то? Да? Да, 13 дней назад. 13 дней назад. Столько всего за это время пережито, капец. Ладно, бежим в Ясеня. Вот, добежали до ближайшей остановочки. Тут есть мешок для мусора. Скинули тут свой мусорок. Все, бежим дальше.
Отакі гарні хатки на околицях Ясеня. Бачите, Едельвейсами візерунок на стінах. І квітнички дуже гарні. Отакий тут тротуарчик навіть є. Не завжди, але от уже кількасот метрів йдемо. Вон гніздо для лелек. Ага. Флоксів багато, моїх улюблених флоксів. Вон ще цікава хатка теж. Гладиолусы. Краса. Единственное, покосить бы вдоль тротуара не мешало. Такие хащи иногда же просто жесть. И вдоль дороги под отбойниками тоже, потому что мы шли часть пути, где нет тротуара, под отбойником на той стороне. Блин, кусты выше тебя, ни ты машин не видишь, ни они тебя. Вот еще прикольная хатынка. Люблю такие штуки. Вот таким видом заканчивается наш поход. Вид из номера гостиницы турбазы Эдельвейс. Видно черную тысу на горы, на высокую лиственницу, вот на крышу этой ротондочки симпатичной. Історична база, історичний готель. Кілька слів про турбазу Едельвейс. Це зараз вона турбаза готельного типу, а починала свою історію ця будівля як курортно-туристичний готель Будапешт. Готель фонду допомоги працівникам Будапешта. Саме така інформація зазначена на сайті музею, де зберігаються фотолистівки із зображенням готелю часів перших років його існування. Ті зображення ви зараз бачите на екрані. Збудований готель ще за часів Угорщини на цих землях, наприкінці 30-х, на початку 40-х років минулого століття. У 1942 році готель прийняв перших своїх відвідувачів. На той час він слугував місцем для відпочинку і оздоровлення угорських інженерів і військових, що працювали над спорудженням оборонної лінії Арпада. Наступний етап у житті Едельвейсу, тепер вже саме як турбази, почався у часи Радянського Союзу, після її відкриття у 1949 році. Спочатку вона працювала лише у літній сезон, але з 1951 року перейшла на роботу протягом всіх сезонів. Попит на відпочинок тут був настільки значним, що до 70-х років турбазу було розширено. Була відведена додаткова територія на протилежному березі річки для наметового містечка. Встановлено додаткові літні дерев'яні будиночки та кілька господарських приміщень. Також на додаткове приміщення перетворилась відкрита тераса, яку було зашито. Але навіть цих місць бракувало, тому практикувалось також розселення туристів у приватних помешканнях жителів селища Ясеня. Турбаза в залежності від сезону могла одночасно розмістити від 250 до 500 туристів, а на харчування приймала до 700 осіб. Штат працівників налічував близько 140 осіб і працювали тут здебільшого мешканці Ясеня. Турбаза Едельвейс обслуговувала 5 всесоюзних туристичних маршрутів, серед яких були і літні пішохідні, і зимові лижні, і автобусні туристичні маршрути. Також в Едельвейсі проводилися семінари та навчання для інструкторів з інших міст. Епоха такого масового туризму скінчилася з приходом 90-х років. За часів незалежної України турбаза перейшла у приватну власність. І переживши непрості 90-ті та початок 2000-х років, наразі турбаза помалу повертається до свого коріння – закладу готельного типу. На жаль, поки не все так добре, як хотілося б, і від деяких побачених нами моментів у пам'яті аж спливає твір О Генрі «Мебльована кімната». Але дуже хочеться, щоб майбутнє у цієї будівлі було інакше. Це місце потребує, щоб до нього доклали руки коштів, щоб надати йому справді такого вигляду, який заслуговує заклад з такою багатою історією. Історична база, історичний отель, но не стоит тех денег, которые за него просят. Ну, так, вот так выглядит окно, оно не убрано, там куча всякой фигни, вот тут засохшая оса на подоконнике. Сам подоконник выполнен очень интересно, да, вот все эти шурупчики, все это сверху со всех мест, ну, не знаю. Дома такого себе, наверное, никто не сделал. По вот этим штукам пыль сверху. В шкафчике нет тремпелей, плечиков. Повеситься можно он только там с вещами. Да, в ванной нету мыла. Единственное, это только туалетная бумага была запечатанная. Все, больше ничего нету. Так, лампочка.
одна в этом плафоне, хотя надо две, тут очень темно. Вам скажу, это фотоаппарат добавляет света. В общем, такое. Очень историчная дверь. Замок тут выбивали, это видно. А с той стороны высверленная личинка, ее меняли. В общем, так оно в Эдельвейсе. Приветик, приветик всем из Харькова. Тихо. Помогай рукой людям, отойди сюда. Так что не видно. Все. Все свои. На самом деле на этом месте должно было быть 23 августа. Вместо 23 августа Ясеней и Ивано-Франковска у нас сегодня 15 февраля 2025 год. Харьков. И перестань меня дергать, пожалуйста. Я здесь стоял, когда ты... Хорошо. Давай. Дубль третий. И не обращайся ко мне. Ты туда смотри. Ты меня закрыл своей. Встань полоборота. Я тоже участвую. Короче, давай. Ну-ка не говорите, ко мне не обращайся. А что ты меня закрываешь? Я вообще уйду. Все, дубль четвертый. Итак, как вы уже, наверное, догадались, карта памяти у меня закончилась тогда еще в Эдельвейсе. И поэтому вот мы здесь, в Харькове, сейчас доснимаем наше финальное слово по этому походу. Я сейчас кого-то тут прибью в этой прекрасной альтанке. Не обращайте внимания, народ. Да, мы в Центральном парке Харькова, кто не знает, бывший парк имени Горького, теперь просто Центральный парк культуры и отдыха. Вот. Вот я стою нормально, вот спокойно. И вот мы говорим, что-то вот эта вещь, вот это, нет, это мельтешение называется. Все, не сбивай. Дубль пятый. Нет, шестой. Итак, Ну, в Харькове. Ну, это будет веселое заключительное. Дубль седьмой. что хотела сказать о нашем походе. Поход, конечно, удался на все 100 по нашим меркам, Да. потому что мы от него получили Огромное удовольствие. Да, получили все, что хотели. Получили и отдых, и приключения, и разведки новых троп, и даже наброски планов на будущее. Вот, что уже немаловажно. Кстати, поменяли план на этот год, на 25-й, на лето. Да. Хотя мы хотели в Горганы в августе, но походу мы опять будем насвидаться, так что, в общем, если кому... Закончим все, все гештальты закроем, которые у нас остались по свидовцу. В общем, кому надоело свидоваться, в общем, вы можете пока на год отписаться. Нет, отписываться не надо. Потом, попозже отпишитесь, да, бо в конце мая, по идее, еще будут Горганы, если все будет добро. Да, удалось закрыть некоторые белые пятна, потому что многие места, которые мы посетили в этом походе, их раньше было не нагуглить. Вот, где бы ты его не искал, там в ютубах, на фейсбуках, просто где-то на форумах, или там никаких, или если хотели, ничего об этом не писали. Кое-что сняли, кое-что рассказали, кое-что мы просто марта рисовали, там появились в этих местах. Вот. Если кому-то что-то пригодится, отписывайтесь в комментариях, всегда приятно знать, что ты там ходил не просто для себя, а для кого-то что-то сделал полезно. Если кому-то что-то не ясно, тоже пишите. Мы ответим, посоветуем, Да. покажем, расскажем. Вот ближе к концу похода у нас еще возник интересный такой вопрос. Если бы было предложение подобного похода, коммерческого похода за деньги, нашлись бы желающие пойти в него? Просто интересно. И сколько готовы заплатить За такой поход? Да. Поход, напомню, длился практически 2 недели, то есть 13 дней ходовых, на 14 у нас был выезд. Ну и все приключения, какие там были, вы видели, поэтому можете оценить и написать в комментариях, Да. во сколько вы оцениваете подобного рода авантюру. Пишите, будем ждать. Да. Оставляйте фидбэк, как говорят сейчас молодые. Там вообще настроение. Вот. Ну, а пока у нас сегодня, вот как по заказу, выпал снежок, я вам сейчас сниму еще несколько кадров тут из парка, покажу, как тут красиво. А то вся зима была теплая, все
какая вообще зима, не зима. Все, начинает холодать. У нас тут с собой термос с чаем. Да. Правда, с чаем не подумайте ничего плохого, реально чай. Пока чай. Да, Мне нельзя. У нас тут некоторые, да, приключения со здоровьем, поэтому пока мы в жесткой диете. Поэтому у нас тут чай, у Стаса еще сухофрукты, у меня там пару пирожков. Все, сейчас будем греться. Немножко еще тут погуляем, сниму вам несколько кадров, и будем двигаться домой. Бай-бай. Всем спасибо за просмотр. Спасибо, что были с нами в этом походе. И до новых встреч. Оставайтесь с нами дальше. Да. Всем мирного неба и мира. Видите, от медведей надо отходить лицом тихонько, и лицом к медведю спиной не поворачиваться. Такие тут американские горки. Ну, горки, конечно, с началом войны они не работают. Ну, как и все остальные аттракционы. Ни колесо, ничего тут не работает пока. Но все стоит, ждет окончания. Не во всех городах так улицы чистят. Не то, что там в каком-то парке дорожки. Тут веревочный парк. Да, тоже большая площадь. До войны было вообще не протолкнуться, тут сюда было столько народу, столько детей. Тут много таких невысоких локаций, он в основном для детей был, ну, для детей, подростков. Города. Лучше, чем здесь. Такие, да. Ну, и города, и... Так, гордость тоже нашего парка. Вот такие туалеты. Да. Вот есть туалеты и для инвалидов, для мамочек. Как выглядит. Все как должно быть. Этому надо учиться очень многим городам у нас. Вот так. А еще тут в парке играет Элтон Джон. Вот, тут такие выведенные динамики в виде грибочков. Но сейчас вам непонятно, потому что оно все под снегом. Вот. Вот так в разных местах играет музычка. Все, это мы уже на выходе, в ходе. Легкий снежок продолжает падать. На входе можно ознакомиться со схемой парка.
Ну, в интернете это уже не проблема, так что кому интересно, посмотрите. Какая тут красотища. Все, всем пока-пока. До новых встреч.